You're done, guy. Hare Krishna.
Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Sunyavadi Asyatya De Sitarine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Srila Haridas Thakur Ki Jai. Hare Krishna. Well, we'll continue talking about the glories and pastimes of Srila Haridas. Итак, мы продолжаем говорить о славе и играх Шри Харидас Такура. And there are many wonderful stories that illustrate many of his good qualities and his teachings. Есть много замечательных историй, которые описывают его удивительные качества и его учения. And many of them are in association with Lord Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. И многие эти игры связаны с Господом Шри Кришна Чайтанья Махапрабху. Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu is the Supreme Personality of Godhead. Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu – это верховная личность Бога. Sri Krishna Chaitanya Radha Krishna Nohi Anya. That Radharani and Sri Krishna, the Personality of Godhead, Supreme Authority, have become one in Lord Chaitanya. Sri Krishna Chaitanya Radha Krishna Nohi Anya, Господь Кришна, который является верховным Господом, и Шримати Радхарани, они вместе пришли к Господу. Малава Прабху Ки. So Lord Chaitanya, he's in the role of a teacher. Итак, Господь Чайтанья, он находится в настроении учителя. But his role as a teacher also is he's teaching from the position of a student. Но в то же самое время он учит, заняв положение ученика. You're either a teacher or you're a student, or you're a teacher who is also learning. But that's not Lord Chaitanya. He doesn't fit into any of these categories. Вы либо учитель, либо ученик, либо учитель, который тоже учится. Но Господь Чайтанья, он не относится ни к какой из этих трех категорий. He's a supreme teacher who knows everything. Это верховный учитель, который все знает. Takes the role of a student. Он принимает роль ученика. And he puts his disciples and followers in the role of teachers. И он своих последователей и учеников также ставит в положение учителей. Krishna also does that in the Bhagavad Gita. Кришна тоже самое делает в Бхагавад Гите. In relationship to Arjuna. А в связи с Арджуной. When I say, Krishna says, when I say something, sometimes people don't trust me or don't believe me. Когда я что-то говорю, то люди обычно не верят мне. Just like Krishna said, I'm not going to fight on the battlefield of Kurukshetra. No, Krishna said that. Да. Как Кришна сказал, что он не будет сражаться на поле битвы Курукшетры. But then he did fight. Но затем он сражался. So he kind of broke his promise not to fight. И таким образом он нарушил свое обещание не сражаться. But there's a higher principle. He did it to protect his devotee, which is he'll even break his promise to protect his devotee. Но он сделал это ради высшего принципа, которому была цель защитить своего преданного. Sometimes people like, out of in India especially, there is Ram who is worshipped as the supreme person, and there is Krishna who is worshipped as the supreme person. Как, например, в Индии они часто поклоняются Господу Раме как верховной личности и Господу Кришне как верховной личности Бога. People like Ram better because what he says, he does. Но людям больше нравится Господь Рамачандра, потому что он делает то, что говорит. Но Кришна, you never know. Но Кришна, вы никогда не можете знать, что с ним, что он сделает. Это так рискованно ему служить. He's very tricky. Он такой очень хитрый. Sometimes they say he carries a cane, it's crooked. Как говорите, что? You've seen his cane, it's crooked. Как есть? Короче, такая кривая дорога вообще. Yeah. So sometimes he's not always straightforward. Поэтому он так не всегда прямо поступает. So
But Krishna, he always acts in the best possible way because he's all knowing. He's always doing good for everyone in all circumstances. Но что бы ни сделал Кришна, это совершенно, поскольку он все знает и он делает то, что лучше для каждого в определенных обстоятельствах. So he wants his devotees to get the credit, and he also wants to get his devotees to act on his behalf. So he plays the role of a student inquiring from his devotees about spiritual subject matters. И вот поэтому он хочет, чтобы хочет прославить своих преданных, и также хочет, чтобы его преданные действовали от его имени, и поэтому он задает им вопросы о духовных темах и учится у них. He did that with Ramananda Roy. Он сделал это в случае с Рамананда Роем. He played the role of a student, and Ramananda Roy was simply, he was a governor, born in a sudra family, engaged in politics, and Lord Chaitanya was a sannyasi, yet he acted like Ramananda Roy knew everything and he didn't know anything. И вот случай с Рамананда Роем, который был правителем, который у него был высокое положение, он был занят в политике, он был рожден в семье шутер, но тем не менее Господь Чайтанья, будучи сannyasi, он задавал ему вопросы, слушал от него из его уст. So his method of teaching is to be a good student and ask the right questions. И это в сфере преподавания самое важное, чтобы быть хорошим учеником и задавать хорошие вопросы. Part of being a good student means to know which questions to ask. И вот самый хороший ученик — это тот, кто знает, какие хорошие вопросы задавать. Of course, in our Krishna consciousness movement, we accept all questions, but then some of them are pretty useless. Конечно же, в сознании Кришны мы все вопросы принимаем, какие нам задают, но некоторые из них полностью бесполезны. Like, why do you shave your head? Как, например, почему вы свою голову бреете? Why do you wear that funny stuff on your forehead? А чего у вас такое на лбу? Why do you dress in bed sheets? И зачем вы просто не оделись? One day in America, one devotee was walking down the street, and it was middle of the summer, it was very hot. Вот однажды в Америке один преданный шел прямо по улице, это было посреди лета, было очень жарко. So one man said, hey, what's with the bed sheets? И один человек спросил, а что у тебя просто не такие? Because, you know, these look like bed sheets. Поскольку наша одежда, она похожа на простыни. The devotee said, it's too hot for blankets. Для одеяла. Да, и преданный сказал, что слишком жарко, то, чтобы носить одеяло. So the man thought that was a pretty good answer. He said, yeah, you're right. Человеку понравился ответ такой, да, это хорошо. Sometimes we have to answer questions a little differently. Поэтому иногда нам надо научиться тому, как по-другому задавать вопросы. So there's a lot of useless questions. Потому что есть очень много бесполезных вопросов. But Lord Chaitanya, he asked questions to many of his devotees to get them to reveal the truth of religious principles. Господь Чайтанья часто задавал вопросы разным преданным, чтобы из их уст получить истину о принципах религии. So Lord Chaitanya said to Srila Haridas Thakur. Это случилось в случае с Шрилой Харидас Такур. In this age, everyone is yavana. Он задал ему вопрос, в этот век все являются явнами. Yavana means meat eater, born in low class family. Явана значит мясоеды, рождённые в семье низкого класса. Prabhupada explained, Yavana is not simply somebody who is born in a certain area of the world. Yavana means one who acts below the vanashram system and simply kills cows and eats cows. That's a Yavana. Еще Прабхупада объяснил, что Явана — это не тот, кто рождён в определённой области планеты, но тот, кто живёт, не следуя никаким регулирующим принципам, тот, кто ест мясо, кто убивает коров. So Lord Chaitanya, he's concerned about all living entities' deliverance. И Господь Чайтанья, он заботится о том, чтобы спасти все живые существа. He wants to save everybody. Он хочет спасти каждого. Not only the yavanas, but everybody, every living entity, he wants to bring back to Godhead. That's his mood. Lord Chaitanya's mood. Настроение Господа Чайтанья таково, что он хочет привести все живые существа, не только яван, даже движимые и недвижимые живые существа. So he said to Haridas, how will the yavanas be delivered? И он задал вопрос Харидасу, как же эти яваны могут обрести освобождение?
And Srila Haridas Thakur said, by the loud chanting of the holy names of the Lord, everyone, including the Yavanas, can be delivered. И Шилхарас Тагор ответил, что благодаря громкому повторению святых имен Господа, каждый, включая Яванов, может обрести освобождение. Even if they chant the name improperly, даже если они повторяют святые имена неправильно. Even if the syllables are not joined together, даже если слоги святого имени они разбиты, они не соединяются вместе. Just like there was one Muslim. Как был один мусульманин. Muslims are sometimes seen as Yavanas. Иногда мусульман мы называем яблоками, потому что они убивают коров, едят коров. So there was one Muslim, he was being killed by a boar. Boar was goring him with his horns. И вот там был один мусульманин, которого вепрь, вот он уже буквально протыкал своими клыками. And he was saying, харам, харам, харам. И он сказал, харам, харам, очень громко повторил. So HA is the first part of Hare and Ram. So it's not, he wasn't saying Hari Ram, he was saying Haram. And Haram in Islamic language means abominable. И вот он повторял Харам, это как такое Хари Рама, но здесь есть пробел, там не одно слово. И вот на языке мусульман это значит ужасное, что-то ужасное, отвратительное. And he got liberation. И он обрел освобождение. Although he didn't say the name perfectly, he was calling it in a helpless situation. Хотя он неправильно произнес имя, но он взывал Господу, он произносил его в беспомощном состоянии. That's the power of the holy name. Таково могущество святого имени. If one chants helplessly, even accidentally or jokingly, one can chant what is called namabhas. That means one can get free from all the reactions of one's sinful activities. Simply by accidentally chanting the holy name. Если человек случайно даже повторит святое имя, смеясь как-то или критикуя кого-то или что-то, просто повторяя его, то он благодаря этому будет способен освободиться. But if one chants the Hare Krishna mantra in order to somehow or other increase one's material wealth or reputation or position, anything, that's chanting with offense. Но если человек повторяет святое имя ради того, чтобы увеличить свое богатство или занять какое-то почтение, уважение, какое-то выгодное место занять, то это оскорбительное повторение. And one will not get the result of the benefit of chanting the holy names. И таким образом человек не получит благо результата повторения святого имени. Haridas Thakur gave another example. He said, just like Ajamio. И Haridas Thakur привел другой пример, подобно тому, как Аджамила. He was very sinful his whole life. Всю свою жизнь был очень греховным человеком. He was a young man. He was born in a Brahmin family. He had a nice wife. And he was very cultured, had all good qualities. But he got deviated simply by a prostitute. Он был рожден в хорошей семье брахманов. У него была прекрасная жена. У него были все хорошие качества. Но он отклонился и он упал из-за общения с проституткой. He married the prostitute. Он женился на этой проститутке. Had many children. У него было много детей. Even in his old age, he was still producing children. И даже в старости он все равно зачинал детей. He was 88 years old and he had a 3-year-old son, Haribol. У него было 88 лет, у него было 3 буквально новорожденных, вот только-только рожденных детей, 3 детей. You would think at that age it's time to retire. Как вот мы обычно говорим, что этот век, в таком возрасте время уходить, отходить от дела. Death came along. He saw death coming. Смерть приходит каждому. He named his young son Narayan. Но своего младшего сына он назвал Нараяна. He called Narayan. И он произнес его имя Нараяна, называл кому? Not the Supreme Lord, but Narayan his son. Он не звал Верховного Господа, он звал своего сына Нараяна. But he called helplessly. Но он звал его в беспомощном состоянии. At that time, he was freed from all sinful reactions. И таким образом он освободился от всех своих греховных реакций. And death could not take him at that time. Actually, the Vishnu Dutas appeared on the scene, stopped the Yama Dutas from taking Ajamil. And ultimately, Ajamil went to Hardwar and got a chance to purify his life completely. And then he went back to Godhead.
Вот в момент смерти пришли Ямадуты, и также пришли Вишнадуты, и Вишнадуты не позволили Ямадутам забрать его в ад. И тогда Джамила, он получил шанс отправиться в Харидвар, он там практиковал преданное служение и вернулся обратно к Богу. So these examples from the scriptures just show us that the power of the holy name is so great. That even if someone says, oh, you're a Hare Krishna, ha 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 ha. You don't have a job. They make fun of you, or they're just joking, or something. They get navabas, they get freedom from reaction, sinful reaction. Но он при этом повторяет на уровне мабхасы и очищается от греховных реакций. Sometimes devotees don't like to go out in public with dhotis on, at least the men. Ну, обычно преданным так не очень удобно, вот они боятся выходить на улицу, на публичные места в дхоти, в вайшнавской одежде, особенно это касается мужчин. Sometimes we're a little ashamed of being a devotee in public amongst all the karmis. Иногда мы так смущаемся, когда мы показываем себя, что мы преданы, и вокруг нас карми. But people see you and they say, oh, there's a Hare Krishna, they're chanting. И вот, но на самом деле, когда люди просто видят вас, они говорят, о, это Хари Кришна, и так они повторяют это. They say, oh, there's a Hare Krishna, they still get benefit. Даже если они так вот, эти Хари Кришна, так плохо было говорят, все равно они получают благо. How powerful is Krishna's name? Мы даже не можем себе представить, насколько могущественно святое имя Кришны. I'll read something written by, spoken by Srila Haridas Thakur. Я прочитаю кое-что, что сказал Шрила Харидас Такур. About the glories of the holy name. О, славе святого имени. This is from Srila Sri Harinam Chintamani. Это из Шри Харинам Чинтамани. But was spoken by Haridas Thakur. Это сказал Шрила Харидас Такур. Listen to this. Послушайте это. The Smriti says that anyone who chants the holy name, Смотрите, говорят, что каждый повторяет святое имя. With faith, whether with faith or neglect, с верой или же пренебрежением, attracts the merciful attention of Lord Krishna. Обретает милостивое внимание Господа Кришны. The name is the purest form of knowledge. Имя является чистейшей формой знания. The best of all vratas or vows. Лучше из всех врат и обетов. And the highest meditation. И высшая форма медитации. It gives the ultimate auspicious results. Он дает высшие благочестивые результаты. It is the most sublime renunciation. Это самое возвышенное отречение. Chanting is a matchless spiritual activity. Воспевание — это бесценная духовная деятельность. The holiest of pious activities. Самое святое из всех благочестивых действий. And the supreme path of self-realization. И высший путь самореализации. It offers the greatest liberation and goal in life. Он дарует нам высшее освобождение и цель жизни. The holy name is divine and situated in the paramount spiritual realm. Святое имя, оно божественное, и оно существует в высшем духовном царстве. It is super excellent devotional service. Это самое лучшее, превосходное преданное служение. And the best purifying agent. И самое лучшее средство очищения. Showering everyone with love of God. Которое проливает на всех любовь к Богу. It is the essence of all scriptures. Это суть всех священных писаний. The cause of everything. Это причина всего. The supreme absolute truth. Высшая абсолютная истина. The most worshipful object. Самое достойное поклонение объекта. And acts as the supreme spiritual instructor and guide. И действует как высшее духовное наставление и проводник, учитель. Это сказано в Шриму Кривасам Такуру. The last one, it acts as the supreme spiritual instructor and guide. И следующее, и последнее, это то, что оно действует как высший духовный наставник и учитель. Chant the holy name, the holy name directs our life. Значит, то, что когда вы повторяете святое имя, то святое имя будет руководить вами в вашей жизни. Life becomes easy. Жизнь становится простой. Or life becomes controlled by the spiritual energy when we take shelter of Krishna's name, because Krishna's name does everything. It guides us, purifies us, and protects us. Наша жизнь попадает под контроль духовной энергии, поскольку Святое Имя, оно очищает нас, оно руководит нами, оно дает нам знания. So when we're chanting, or when we're having japa or kirtan, anyone, even the non-living entities, non-moving living entities,
They also get benefit. И вот когда мы повторяем джапу или поем, поем киртан, то все, даже недвижимые живые существа, не получают от этого блага. Srila Prabhupada, in describing this pastime of Srila Haridas speaking with Lord Chaitanya, Srila Prabhupada описывает эту игру, где Харидас Такур говорит с Господом Чайтаньей. He says Lord Chaitanya is in anxiety. Он говорит, что Господь Чайтанья пребывает. Он беспокойствует, мы должны постараться избавиться от этого беспокойства. Haridas Thakur said, "My dear Lord, don't be in anxiety." Haridas Thakur сказал, "Мой дорогой Господь, не беспокойся." Why would the Lord be in anxiety? Anxiety sounds like something material. И почему бы Господу пребывать в беспокойстве? Беспокойство обычно материальная такая вещь. The Lord is anxious. Но Господь, Он очень сильно хочет deliver all living entities. Освободить все живые существа. So He appears to be in anxiety for everyone's deliverance. И вот кажется, что он пребывает в беспокойстве о том, как освободить каждого. So Haridas Thakur said, "My dear Lord, don't be in anxiety." И Haridas Thakur сказал, "Мой дорогой Господь, не беспокойся." So Srila Prabhupada said, "We should say the same to the Lord. My dear Lord, don't worry, I will help you." И поэтому Srila Prabhupada в комментарии говорит, что мы также должны вот сказать, "Мой дорогой Господь, не беспокойся." I will also help distribute the glories of your name. Я помогу тебе, я также буду распространять славу твоего святого имени. And then Lord Chaitanya becomes pleased. И тогда Господь Чайтанья радуется этому. I'm not alone in this. There are others who are helping me. Он говорит, понимает, он говорит, что я не один в этом моем труде. Есть люди, которые помогают мне. So it's actually our duty to chant the holy names. И на самом деле это наша обязанность повторять святое имя. To glorify the holy names. Прославлять святое имя. And to distribute the holy names. И распространять святое имя. That's the complete package. Это такая как полный набор действий. Somebody asked me yesterday about what was the question? Was one question about preaching the holy name? Anyway, the answer was that Lord Chaitanya has given everyone instruction: chant Hare Krishna and give the holy name to others. Как вчера задавали вопрос, и ответ такой, что Господь Чайтанья каждому дает наставление, что он должен повторять святое имя и давать его другим. So then Lord Chaitanya says to Srila Haridas Thakur, "What about the non-living entities, those who don't move? How will they be delivered?" Lord Chaitanya? Yeah. И Господь Чайтанья затем спросил Харидаса Такура, а как насчет недвижимых живых существ, как же они могут обрести освобождение? Srila Haridas Thakur said, "By the loud chanting of the Hare Krishna Mahamantra." Еще Харидас Такур сказал, благодаря громкому повторению Хари Кришна Махамантры. And the non-living entities, if you listen after you chant, there's an echo. И вот как вы можете услышать, когда вы повторяете, то эхо идет. Sound comes back. Звук возвращается к вам. What is that sound? И что это такое за звук? That's the sound of the non-living entities, non-moving living entities chanting. Holy name. И на самом деле это звук, это то, как недвижимые живые существа, они повторяют святое. Trees, the plants, the insects. Насекомые, растения. All those who are spiritual by nature, but have bodies that are very stationary and don't move. Те, кто духовный по своей природе, но у которых тела, в которых они не могут двигаться. Prabhupada one day was sitting in his room. Однажды Шрила Прабхупада сидел в комнате. And he was looking in the middle of the floor. Он так смотрел где-то так вот. One devotee came in and sat down. И преданный пришел к нему. And Prabhupada was looking. Прабхупада смотрел. The devotee is wondering, what's Prabhupada looking at? There's nothing there. И преданный так удивлялся, куда ж там, что Прабхупада смотрит, а там ничего нет. Looking. Что Прабхупада смотрел. And then Prabhupada turned to the devotee. You see that bug? И Прабхупада повернулся к этому преданному и сказал, ты видишь там этот жучок? Take him outside and put him on a flower. Вынеси его отсюда и положи его на пол. And chant to it. И повтори ему, положи его на цветочек и произнеси ему Хари Кришна Махамантру. The bug, he seems like he can't do anything, but he can hear. He can hear in his own bug-like way. Вот кажется, как будто бы он такой бесполезный, ничего не может делать, но на самом деле он тоже может слышать по-своему, по-жучьему. So when you see a bug going, Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna, Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 starts dancing. И вот так вот он ползет, жучок у вас по руке, и вы ему Харе Кришна повторяете, он начинает танцевать его на руке. He's got many legs, so he dances now. У него много ног, он такие пируэты выдает. It looks like he's running, but he's actually dancing. Кажется, как будто он от вас убегает, на самом деле он танцует. So we can chant even to the bugs. We should. И мы можем даже жукам повторять. На самом деле мы даже должны им повторять Кришна мантру. Yourself, chant any living entity in the room will also benefit. И даже если вы один в комнате, просто повторяйте святое имя, и все живые существа, которые есть в комнате, они получат много. Haridas Thakur, please, Lord Chaitanya, by saying, simply by the loud chanting of the holy name, all living entities, moving and non-moving, will be saved. И вот таким образом, что Господь Такур, он очень повторил Господа Читания, сказал, что благодаря громкому повторению Святого Имени все и движимые, и недвижимые живые существа получат благо. We told the story the first day of the prostitute in Srila Haridas. Как мы в первый день рассказывали историю о проститутке Шрила Харидаса Такури. After Haridas delivered the prostitute, после того, как он освободил эту проститутку, he traveled and went to the house of Jagadish, Majumundari, and his brother Govardhan. И он отправился, он путешествие, он пришел в дом Джагадиша Маджумудара и его брата Говардхана. Who were the father and uncle of Srila Raghunath Das Goswami. Который был отцом и дядей Шрила Рагунатхи Даса Госвами. And he stayed at their house for a while. И он остался там на какое-то время в доме его. And little Raghunath, he was still a young boy then, he served Srila Haridas Thakur. И там был маленький Рагунат, и он был еще маленьким мальчиком, он служил Шрила Харидас Thakur. Haridas Thakur was just staying there doing his bhajan. Харидас Thakur там просто жил и занимался своим бхаджаном. And he was getting his food from one brahmana in the area. И вот один брахман, который жил недалеко, он приносил ему пищу. After some time, there was a meeting held by two brothers. И через какое-то время эти двое братьев, они собрали у себя дом собрания. And they invited some important spiritualists, some scholars to come to the meeting. Они пригласили разных духовных людей, разных ученых к себе в дом. And they asked Srila Haridas to come also and be the honorable guest of the meeting. И они также пригласили Шрилу Харидас Такуру, чтобы он пришел туда и был почетным гостем на этом собрании. The meeting was to discuss scripture. И вот на этом собрании они обсуждали священные писания. Now Srila Haridas Thakur was asked to speak. И попросили говорить Шрилу Харидас Такуру. And he started to glorify the holy name. И он начал прославлять святое имя. And he was saying, simply by chanting the holy names of the Lord, one can go beyond the stage of liberation and reach the stage of pure love of God. И он говорил, что просто благодаря повторению святого имени человек может подняться до уровня освобождения еще выше и достичь чистой любви к Богу. Now for many, liberation is considered to be the goal. Но для многих освобождение считается целью. But Haridas was saying liberation is simply an insignificant byproduct of chanting Hare Krishna. Но Харидас такой сказал, что освобождение, оно приходит просто как незначительный побочный продукт повторения святого. What is liberation? Simply to be free from all material suffering and material activities. Что собой представляет освобождение? Просто избавиться от материальных страданий и деятельности. So there was one brahmana there. Там был один брахмана. Gopal Chakravarti. Которого звали Гопал Чакраварти. Very proud brahmana. Очень гордый брахман. Scholar, ученый, studied Vedas. Он изучил Веданту. Had some idea of spiritual knowledge. У него были какие-то представления о духовном знании. He became angry when he heard Haridas speaking about the glories of the holy name. Он разгневался, когда услышал о том, как Харидас Такур прославляет святое имя. He said, "What are you saying?" Он сказал, "Ты что говоришь такое?" It says in the scriptures, it takes many, many lives just to come to the platform of liberation. And you're saying simply by chanting the holy names of the Lord you can reach love of God immediately. Он сказал, что в священных писаниях говорится, что много жизни нужно, чтобы обрести освобождение. Но ты говоришь, что освобождение это просто незначительная вещь, которая приходит в процессе повторения святого имени. This is not correct. Это неправильно. In fact, I should cut off your nose for speaking like this. На самом деле, он сказал, что я должен отрубить себе нос за то, что ты так вот говоришь. He insulted Haridas. Таким образом, он оскорбил Харидас Такур. Все разгневались на этого. Haridas Thakur said, actually, if this is not true, what I'm saying, that the glories of the holy name are so powerful that one can achieve love of God immediately,
beyond liberation, then I'll cut my own nose off. И Христос так сказал, что на самом деле, если все это неправда, то что Святое Имя такое могущественное, оно может дать освобождение и даже выше этого, то я сам тогда, если это неправильно, отрежу сам себе свой нос. So Haridas was not offended, but everybody else was offended, because Haridas was offended. Вот Харидас не был оскорблен сам, но все почувствовали оскорбленными себя, потому что был оскорблен Харидас такой. So the whole assembly became angry at this Gopal Chakravarti for speaking to this great saint in such an offensive way. И все это собрание, оно очень разгневалось на Гопала Чакраварти за то, что он говорил таким оскорбительным образом. And Govardhan and Jagadish Majumdari, that was their employee. He was working for them, so they said, "You are fired." И вот он как раз был нанят, он работал на Гопардана и Хирани Маджамадаров, и они сказали, мы тебя просто, как сказать, speaking like that. Да, мы уволили тебя, ты просто убирайся. Offensively to Haridas Thakur, you don't have a job anymore. И часто безработный за то, что ты так плохо говорил, Харидас такой. You're on the unemployment line. Всего больше тебе не надо работы. So, everyone in the assembly was very upset because Haridas was offended. И все в этом собрании чувствовали себя очень так замешательстве, очень плохо, потому что оскорбили Харидас такого. So Haridas says, it's not so important, he's just some ignorant scholar. И Харидас такой сказал, что на самом деле не так это все важно, это просто неграмотный, невежественный ученый. Most scholars are ignorant. Большинство ученых, на самом деле, они не знают. Потому что они считают, что они знают. And why are they ignorant? Because they simply go on the basis of their own, what we say, intelligence to understand things. And their intelligence is limited. Почему они невежественны? Потому что они пытаются понять вещи с помощью своего разума, который ограничен. Therefore, a devotee knows everything. Поэтому преданный знает все. Why? Because they take the intelligence from the source of intelligence. Потому что они получают разум от источника разума. Our intelligence is coming from the supreme intelligence. Therefore, our intelligence is perfect. Наш разум исходит из разума верховного, и поэтому наш разум становится совершенным. When Prabhupada said, "Be intelligent," поэтому Прабхупада говорит, будьте разумны. Devotees would say, "Prabhupada, I'm not so intelligent." Преданные говорили ему, Прабхупада, я не такой разумный. That's all right. Just take Krishna's intelligence and be intelligent. Prabhupada говорит, ничего страшного, просто возьми разум Кришны и стань разумным. I'm not so intelligent, but Krishna knows everything. Я, может быть, не такой уж разумный, но Кришна знает все. Spiritual master, he's also sarvagya. Духовный учитель, он тоже сарвагья. He knows everything too. Он тоже все знает. So we take the intelligence of Krishna and the spiritual master. Поэтому мы получаем разум у Кришны и у духовного учителя. And we take their guidance and we apply it, and that is called the best use of intelligence. Мы получаем их руководство, мы следуем их наставлениям, и это называется лучшее использование нашего разума. Gopal Chakravarti, he was simply reading and trying to understand by his limited intelligence. Therefore, he had no understanding of what it was the actual the true principle of devotion. Но Гопал Чакраварти, он пытался, просто читал Священное Писание, пытался понять их с помощью своего разума, и поэтому он находился в невежестве относительно истин, касательно преданного служения. So he left. И он ушел. Three days later, через три дня, he came down with leprosy. Он заболел проказой. And his nose fell off. Его нос сам по себе отвалился, так растаял. Haridas was unhappy to hear about that. Конечно, Харидас Такур был очень несчастлив, ему больно было слышать об этом. When one offends a great soul, it's just a matter of time before there is some reaction. Но если человек оскорбляет великую душу, то это только вопрос времени, когда к нему придут реакции за это. And when Lord Chaitanya was personally present, the reactions came fast. И когда там присутствовал лично Господь Чайтанья, то вот эта реакция, она пришла очень быстро. Sometimes people say, "Well, I've offended so many devotees. I'm still okay." When the люди говорят, я вот стольких преданных уже оскорбил, и все равно со мной все хорошо, ничего проблем нет. Just wait. Но подождите.
Because when Lord Chaitanya was here, he gave love of God immediately. Потому что когда Господь Чайтанья был здесь, он немедленно давал любовь. And when Lord Chaitanya was here, offenses acted quickly. И когда Господь Чайтанья присутствовал, то оскорбления также немедленно действовали. But the same philosophy and principles are true, except things take more time. Приносили плоды. Но вот сейчас вот, вот это вот немножко время какое-то требуется, чтобы это принесло плоды. Gopal Chakravarti was a very good-looking man. И вот Гопал Чакравати был таким очень красивым молодым человеком. But then things changed. Но вот потом все изменилось. So Haridas, of course, was unhappy to hear that, but this is the reaction one gets. Но, конечно, Харидас Такур было больно об этом слушать, но так или иначе, это реакция, которую получает человек за оскорбление. Haridas left, and he went to see Advaita Acharya after that. Харидас Такур он ушел, и после этого он пришел встретиться с Адвайта Ачарьей. Advaita Acharya was so happy to see Srila Haridas, knowing he's one of the greatest of all saints. Адвайта Ачарья был так рад видеть Харидас Такур, зная, что он величайший из всех святых. He wanted to arrange a place for Srila Haridas to stay. Он хотел устроить место, где бы мог бы жить Шрила Харидас Такур. So he knows Haridas doesn't like nice places. И он знал, что Харидас Такуру не нравятся такие очень удобные, хорошие места. He likes a little place where he can sit and chant and do his bhajan. Ему нужно просто какое-то место, где он мог бы сесть и заниматься своим бхаджаном, повторять святое имя. So he found him a cave near the banks of the Ganga River in Shantipur. И он нашел ему пещеру в Шантипуре недалеко от Ганги. Haridas was happy. He was sitting there chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И Харидас Такур был очень счастлив, там сидя в этой пещере, повторяя святое имя. And sometimes people would come to see him. И люди иногда приходили к нему, чтобы встретиться с ним. But there was one problem. Но была одна проблема. There was a snake in the cave. And the snake was such a powerful snake that it gave off this poison, that the effects of the poison were so strong that as soon as people came into the cave, they couldn't stay, they'd have to leave. Это было особое изменение, настолько могущественное, что от нее исходил такой сильный яд, что вот этот вот запах этого яда, он распространялся, и люди просто подходили к пещере, и они не могли даже там стоять, они уходили оттуда. So, after a while, people stop coming. И через какое-то время люди вообще перестали приходить туда. And then they said to Haridas, we would like to come and see you and get your darshan and hear from you, but this snake is too much. Но вот они говорили, и потом они сказали Харидас Такур, мы хотели бы приходить к тебе и встречаться с тобой, но там эта змея, она слишком вообще ужасная. Okay, tomorrow I will leave. И тогда Харидас Такур сказал, хорошо, завтра я уйду с этого места. If the snake is disturbing, then tomorrow I will leave. Потому что змея вас беспокоит. The snake wasn't disturbing Haridas. Змея не беспокоила Харидас Такура. And the snake wasn't disturbed by Haridas either. И Харидас тоже не беспокоил змею. Because the self-realized soul is peaceful, can associate with any living entities and find happiness. Потому что когда человек обретает истинное умиротворение, то он может общаться с любым живым существом, и эти живые существа будут испытывать тоже умиротворение. So Krishna, in the heart of the snake, told the snake, time to leave. И Кришна, который находился в сердце этой змеи, сказал ей, что вот сейчас наступило время для себя уйти. Just before Haridas was going to leave, the snake left. И вот Харидас уже вот тут уже собирался уходить. It was a big black snake. И прямо, как только он собрался уходить, перед ним змея ушла. Big yellow stripes on it. Это была огромная такая черная змея. Looked like something mystical. Она выглядела такой мистической, таким мистическим змеей. What kind of snake is that? И вот все люди видели ее, удивлялись, что это змея такая. Some people say it was probably an antisesh. И кто-то сказал, что, скорее всего, это была Анантасеша. So the snake left, and everyone came. И вот как, и поэтому змея ушла, и все начали приходить. Then one day, one evening, Haridas was chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И вот однажды вечером Харидас Такур повторял Хари Кришна Махамантру. And one very, very amazingly beautiful lady appeared. И туда пришла одна очень-очень просто удивительно красивая женщина. Her beauty was the sum total of all beauty in material existence.
Ее красота была средоточием всей красоты материального существования. She said, "Oh, young man, you are very beautiful." Она сказала: "О, ты молодой человек, ты такой красивый." And I'm very available. А я очень доступна. Let's just continue to chant. Let's просто продолжать повторять. Then to attract his mind, she started to exhibit certain postures. И вот она, чтобы привлечь его ум, начала разные позы ему показывать. Ladies know what I mean. Женщины знают, что я имею в виду. At least some of you. По крайней мере, некоторые из вас знают. Anyway, she was exposing various parts of her body. И так она показывала ему разные части своего тела. It says that what she was doing would bewilder the mind even of the greatest intelligent scholar in existence. И описывается, что то, что она делала, оно сбило бы с толку, закружило бы ум самому разумному и самому большому ученому всего существования всего мира. Haridas was just chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. He just kept chanting. А Haridas такой просто повторял святые имена. Finally, after some time, she said, actually, my name is Maya Devi. И через какое-то время эта женщина сказала, на самом деле, мое имя Maya Devi. I am personification of the material energy. Я олицетворение материальной энергии. I have been come here to tempt you and to test you, and I can see you are pure. Я пришла для того, чтобы соблазнить тебя и испытать тебя, и теперь я могу видеть, что ты чист. And actually, I'm so attracted to you that I actually want to take initiation from you. И на самом деле я настолько привлечена твоими качествами, что я хочу получить у тебя посвящение. I was previously initiated into the chanting of the holy name of Ram by Lord Brahma, but now please initiate me in the chanting of the Hare Krishna Mahamantra. Вот раньше мне Господь Брама дал инициацию посвящения святых имен Господа Рамы, но теперь я прошу тебя, чтобы ты дал мне посвящение Хари Кришна Махамантру. Can you imagine getting Maya as your disciple? Представьте себе, что Майя становится вашим учеником. That's the quality of Srila Haridas Thakur. Even Maya Devi became a student of Srila Haridas. Таковы качества Srila Haridas Thakur, что даже Майя Деви стала его учеником. And he initiated her in the chanting of Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И он дал посвящение повторения Хари Кришна Махамантры. There was a ceremony that happened right after that, or maybe right before that, I'm not exactly sure. But there's a ceremony where all the leading Brahmins get together and they elect who is the greatest of all the Brahmins. Но через какое-то время проходила такая церемония, и туда собрались все великие брахманы, и надо было определить, кто из них является самым возвышенным. So the whole ceremony was conducted by Sri Advaita Acharya. И Шри Адвайта Ачарья, он был главным вот этой церемонии, он ее проводил. And the most exalted and respectable brahmana would get what is called the Shraddha Patra, or the plate that to honor the greatest of all the brahmanas. И вот самым возвышенным браманом в этом собрании ему предназначалось Шрадхапатра, то есть такое особое блюдо с Махапрасадом. But Srila Advaita Acharya, he could have given it to any of the leading brahmanas, and there were so many brahmanas there. But he gave it to Srila Haridas Thakur. И Адвайта Ачарья, он мог бы дать его каждому, там было столько много возвышенных браманов, но он отдал это блюдо, это поднос с Махапрасадом Шрилы Харидас Такур. Haridas Thakur wasn't even born in a Brahmin family. Который даже не был рожден в семье Брахмана. He was born in a low-class family. Он был рожден в семье низкого класса. But Advaita Acharya could recognize he is the best of all Brahmanas. Но Advaita Acharya мог признать, что он является, мог увидеть, что он является высшим из всех Брахманов. Because he's acting not only as a Brahmin, but as a Brahmin who is above Brahmanism in the realm of Vaishnavism. Потому что он понимал, что он действует не только как Брахман обычный, но он действует выше уровня Брахмана, он действует как Вайшнав, как преданный. Now for Advaita Acharya to do that meant that his reputation would be criticized.
Для Адвайты Ачарьи вот так вот поступить, это было также не так-то просто, потому что его репутация могла быть испорчена. And when he offered it to Haridas, Haridas said, what are you doing? И когда он предложил это Махапрасад Харидасу, я сказал, ты что делаешь? Я же человек низшего класса. If you give it to me, you'll be criticized. Если ты дашь это мне, то люди будут тебя критиковать. But Advaita didn't care. Но Адвайте было все равно. He understood he's the best of all the brahmanas because he is teaching pure devotional service. Он понимал, что Харидас Тхакур это высший из всех брахман, поскольку он учит чистому преданному служению. So these are some wonderful pastimes of Srila Haridas, and there are many, many more. Итак, это некоторые из удивительных игр Шрилы Такура. Есть много-много других. I will speak about some more tomorrow. Завтра мы еще об этом поговорим. So maybe we can stop here, because there always seems to be a few questions. That... И вот мы сейчас остановимся, и вот обычно у нас много вопросов есть. We can do one man and one lady. Один вопрос со стороны мужчин, другой Today вопрос со стороны женщин. Ladies first. Сегодня первый будут матажи. Mentioned that because Haridas Thakur, because Advaita Acharya, he did it in this way by offering this Shraddha Patra to Haridas Thakur, he could be criticized. So, and because people would criticize him, they would get some reactions. So, was there any another way to act in such a way so that people wouldn't criticize him in this case? He didn't care. Ему было все равно. Sometimes we do that. They say, there's an old saying, the dogs bark, but the caravan moves on. Как есть такая поговорка, что собаки лают, а караван идет. That means, you know, people will sometimes criticize and sometimes even become offensive when you do something devotional, but that doesn't mean we should not do this something devotional just because there are people like that. Как люди могут критиковать вас и оскорблять вас, но потому что вы делаете, занимаетесь преданным служением, но это не значит, что из-за того, что вас критикуют, вам не надо заниматься преданным служением. Advaita Acharya wanted to show the world the glories of Srila Haridas. Advaita Acharya хотел показать миру славу Шрилы Харидаса Такура. He took that opportunity to show everyone, although you might think he's just an ordinary person, actually he's the greatest of all brahmanas. Because he is a pure brahmana who is teaching pure devotional service. Он хотел всем показать, что прославить славу в практике преданного служения, потому что хотя он не рожден в мусульманской семье, но он лучший из всех брахманов, потому что он занимается преданным служением. Sometimes и проповедует. We glorify a person who other people don't like, and then we are criticized for glorifying that person. Иногда мы прославляем человека, который не нравится всем остальным людям, и нас за это критикуют. This happens. Many times it's happened to me. Oh, why are you speaking nice about this person? Don't you know what they've done before? Со мной это тоже происходило, как люди говорили, ты зачем его прославляешь? Ты разве не знаешь, что он сделал раньше? So that happens. Кто он такой? И да, это случается. That doesn't mean we should not glorify someone who is worth glorifying or someone who by glorifying people will become what we say educated through that glorification. Мы должны прославлять того, кто на самом деле квалифицирован, и прославляя вот так вот, мы можем научить других людей, чтобы они могли увидеть его квалификацию. Maybe some would criticize. Да, может кто-то и критиковал. But not everyone. Но не все критиковали. And those who don't criticize, they will be greatly benefited. И вот если вы так действуете, представляете, если даже кто-то не критикует и просто слушает, то он получит огромное благо. Thank you. Hare Krishna. Yeah. There are three stages of chanting Hare Krishna. And you said that mundane people, when jokingly chant, it is namukhas. And we are started from offensive chanting, and it appears like we have degraded by chanting Hare Krishna. Hare Krishna, that's correct.
Так вы говорили, что есть три стадии, да? Есть, вот вы говорили про намахасу, но мы начали с оскорбительного, и поэтому мы деградируем, да? Нет, а что люди, когда смеются над нами, они повторяют на уровне намахаса, а мы на оскорбительное начинаем, и это как будто мы деградировали. То есть получается, что да. For those who are in knowledge, there's more responsibility. У тех, у кого есть знания, на них лежит больше ответственности. When you know that something is wrong or something is right and you don't do it, and you know something is wrong and you do it, or something is right and you don't do it, you're more responsible than a person who doesn't know. Just like, I'll give you an example. Как есть, например, такие вещи, которые вы знаете, что надо делать, и вещи, которые вы знаете, что не надо делать. И вы, хотя и знаете, но вы это делаете. И поэтому вот, на вас лежит ответственность за ваши поступки больше. Как я могу привести пример? In the family, в семье. There may be some children. Там может быть маленький ребенок. There's a little child. Это маленький ребенок. And there's the grown-up child. И есть такой уже взрослый, подросток. The little child does something wrong. И вот если подросток что-то делает такое, не то. Get punished so much. Наоборот, если маленький ребенок что-то сделает, то it's его не так сильно наказывают, потому что он маленький. Grown-up child does something wrong. Но если вот подросток что-то делает вдруг плохое, stronger, то его уже так серьезно наказывают. Yeah. So in the same way, we're expected to act properly, whereas the non-devotees, they get more mercy in the sense that they don't know, so therefore, when they do something that is right, they get a lot of benefit. When they do something that is wrong, you can expect that. И вот от нас ожидается, что мы знаем, и мы должны правильно поступать. Но вот люди, которые не знают, они невинны, и поэтому, если они что-то хорошее делают, так просто так вот делают, да, то они получают огромное благо. Если они что-то плохое делают, то Господь смотрит на это спустя. Knowledge means responsibility. Знание значит ответственность. So, yeah, therefore you know what is the offenses, therefore you should be very careful to avoid them. Вы знаете, что такое оскорбление, чтобы собой представлять оскорбление, поэтому нам надо быть очень осторожным, чтобы избегать их. Although the non-devotees may chant, there's a verse, there's four ways, jokingly, making fun of, accidentally, and one other one. There's four namabhas. I forgot the other one. Jokingly, making fun. Is that the verse? And, but the thing is, once they chant, they get freedom from some reaction. Because they're non-devotees, they go back and do the same material things again. So, you know, it's just like, they get purified to a certain degree, and then they go back to their old habits again. But a devotee, he's trying to stop adding on any kind of karma. So we're in a better position in that sense. Как вот есть четыре способа того, как можно повторять святое имя на уровне намахасы. Случайно повторять, смеясь над кем-то, просто критикуя кого-то. Но если непреданные повторяют, так они очищаются от своих греховных реакций, то им это не так важно, потому что они потом опять начинают то же самое действовать, то же самое греховной деятельностью заниматься. Но вот мы, как преданные, мы стараемся тщательно полностью прекратить совершать греховную деятельность, чтобы избавиться от плохой кармы. Okay. Knowledge means responsibility. Знание предполагает ответственность. Question? Yes, Матаджи.
I like chanting in the kirtan, but I have many difficulties. It's difficult for me to chant japa. So is there any chance that I will get better in my japa? Madhava, can you answer this question? Would you like to answer it? Her question is, she really likes kirtan, but japa is a problem. Ответьте, пожалуйста, вопрос, что киртан нравится, а с джапой проблема. Что делать? I'm sure Madhava can give you a realized answer. Madhava Prabhu может дать вам такой реализованный ответ. Однажды Раднатха Махараджа задали такой вопрос, что важнее, повторять джапу или петь в киртане? И ответ был такой, что если вы хорошо повторите джапу, то киртан станет лучше. Если вы будете хорошо петь киртане, то вы получите вкус к повторению во время джапы. Как у нас есть две руки. И чтобы так вот хлопнуть, надо двумя руками хлопнуть, чтобы звук был. Одной рукой мы не можем хлопнуть. Звука вообще никакого не будет. It's making a lot of breeze. Чтобы был звук, надо, чтобы две руки были. Если вы повторяете джапу и поете в киртане, то вот каждый из этих действий будет питать другую форму деятельности. Будет помогать друг другу. Джапа — это основа, это фундамент, это наш личный баджан. Киртан проще, потому что много преданных собирается вместе, и духовная энергия, она так вот буквально как плывет, как спускается на нас. И поэтому нам проще испытать вкус, чем когда мы повторяем во время джапы. Но киртан не что-то сентиментальное. Для того, чтобы петь киртан по-настоящему, необходимо, чтобы у нас была основа, фундамент, и это наша садхана. И вот таким фундаментом является наша садхана, и это наша джапа. Как мы говорили, что джапа — это когда мы едим, да, вот мы принимаем пищу настоящую, такую существенную пищу. А киртан — это когда мы... Джапа — это когда мы принимаем таблетки, а киртан — это когда у нас инъекция такая, прямо в кровь идет. Но нам надо и то, и другое. Особенно, когда мы больны. Я, например, сам очень болен, поэтому вот нам всем надо и то, и другое. Pills are always handy, but the injection is not. Pills are always available, but the injection is not always available. Таблетки можно очень легко купить, но вот инъекции не так-то просто достать. Но вот иногда нам надо заставлять свой ум усилия прилагать, потому что мы чувствуем себя сонными, думаем, что зачем, потом повторим, но надо усилия прилагать. И когда мы прилагаем усилия с решимостью, то Кришна увидит то, что мы искренне, и Он даст нам вкус повторения. That's a good point. Just by trying, when Krishna sees your determination, you're trying hard, that's success in itself, just by the effort. And Krishna reciprocates just by your determination, by your effort.
Это очень хороший момент, потому что когда Кришна видит то, что вы, сам факт того, что вы совершаете усилия, он уже ответит вам, потому что он видит эти усилия. Hare Krishna. Thank you, Madhava. Спасибо, Мадхава Прабху. It says that one of the responsibilities of a spiritual master is to criticize his disciple. So he's quoting one verse from Chaitanya Charitamrita in support. So is there any point of time when a spiritual master doesn't have any more to criticize his disciple? Yeah, when he becomes a pure devotee. Да, когда ученик становится чистым преданным. It's actually that's taken from Janaka Pandit. На самом деле это взято из Чанаки Пандита. Janaka Pandit says, sons and disciples should always be disciplined. Как Чанаки Пандит говорит, что сына и ученика нужно всегда так держать, как скрыл. If you pat them and say, oh, you're so nice, then you spoil them. Если вы будете его гладить по головке, то вы испортите его. But sometimes in the age of Kali, people are not able to accept criticism even from their guru. Иногда в веке Кали люди не могут принять эту критику даже из уст своего духовного учителя. So it's really tough. Поэтому бывает очень трудно так. Because you know, if you criticize them, they'll get upset, and if you pat them, they won't make advancement. So you pray for them. И поэтому духовный учитель понимает, что если он будет критиковать его, то он не сможет это принять, он просто расчаруется. А если он будет его гладить по головке, то он не сможет продвигаться вперед. И поэтому что остается делать? Только молиться за него. You have to candy coat the medicine. Вам нужно такой особый химический состав лекарства, так выработать такой формулу лекарства. That's the whole process. The gurus have to go to the candy coating school and learn how to candy coat. И поэтому такой процесс, что духовный учитель должен изучать химию в школе и вот такую химическую реакцию провести, чтобы лекарство сделать и дать ученику. So we'll have a seminar on instructing the gurus how to instruct disciples. И поэтому проходит семинар о том, как учить учителей поучать учеников. Without losing them. Так, чтобы они не уходили. Lady? Yes. Вы сказали, что нужно проповедовать. Mentioned that we have to preach, but what is the best form of preaching which can please Srila Prabhupada in the most and which can purify us in the quickest way? Well, there's different ways to answer your question, and all the ways are correct. But you have to find, according to your own situation and your own ways of doing things, how best to preach. Можно по-разному отвечать на этот вопрос в зависимости от того, кем вы являетесь, но вы должны в соответствии со своей ситуацией, своим положением, понять, какая лучшая форма проповеди, как лучше вы можете проповедовать более эффективно. If we're very outgoing and we can talk to people very easy, then you can speak easy. Если вы такой открытый человек, то вы можете просто разговаривать с людьми. Or you can arrange programs and invite people to come. Вы можете программы организовать и приглашать людей, чтобы они приходили. Можете книги распространять. You can distribute Maha Mantra cards. I do that. I keep mantra cards with me when I meet someone. When through travel, I say, here's a nice mantra. Just try chanting. You'll be free from stress.
Вы можете такие карточки сделать со святым именем, с Хари Кришна Махамантрой. Я вот сам так делаю, когда я путешествую, я беру их с собой и говорю, даю их хорошим людям и говорю им, что вот это хорошая мантра, можете повторять, чтобы избавиться от страданий. So, if you have a desire, Krishna will give you the intelligence according to your situation. Если у вас есть желание, то Кришна даст вам разум, как поступить в конкретной ситуации. Or you can join someone else who's a preacher and then work together. И вы можете вместе с кем-то, кто уже проповедует, вместе проповедовать. That's the easy way. Это самый простой способ. So find someone else who's preaching and then become part of their team and work together. Найдите кого-то, кто уже проповедует, и станьте частью его команды, вместе проповедуйте. Hare Krishna. Yes. Комментарии, что вы покупали по поводу повторения святого имени, часто содержание такое. Повторяйте святые имена, и вы будете счастливы. Но в прошедшее время сейчас идет сомнение. Я про Прабхупада так не говорил. Я говорю, что повторение святого имени, вы обретаете духовный рост. Счастье – это как сентимент. Так? Shubhapada used to say that chant Hare Krishna and be happy, but now you mentioned that when you chant Hare Krishna you will grow up spiritually. So how to put it together? You will, what's the last part? You will grow up together, spiritually grow. You will grow spiritually. You will increase your spiritual. Yeah, have only the, progress spiritually. The first verse of the Srimad Chaitanya Charita Shikshastikam prayers mentions the benefits of the holy name. Правильно и то, и другое, потому что первый стих Шикшаштаки описывает блага, которые получает человек при повторении святого имени. Purifies the mind. Он очищает свой ум. Pushes back the fire of material existence. Он тушит огонь материального существования. Awakens one's good fortune. Пробуждает нашу великую удачу. Gives transcendental knowledge. Дает нам трансцендентное знание. Gives transcendental happiness. Дарует трансцендентное блаженство. Gives you newer realizations of your relationship with Krishna. Открывает вам новый и новый опыт того, в каких отношениях вы находитесь. Purifies your whole life inside and out. И вся ваша жизнь очищается. So the holy name does so many things. Поэтому святое имя, оно делает столько много всяких вещей. It's unlimited. Это безграничное благо. Okay. Yes. Когда вы повторяете джапу, то вам приходится испытывать усилия, или у вас всегда сейчас далеко происходит? Your Holiness, while chanting japa, do you have also to make efforts in order to chant, or you just enjoy, like feel spiritual happiness? You do what? Do you have to make efforts also, or you just you have to make feel efforts happiness? To hear? Or you just feel happiness while chanting? Chanting means hearing. Повторение значит слушание. And so you have to connect your ear to that sound. И это значит, что нам нужно наши уши соединять с этим звуком вибрации. The sound's right here. Just put the ears over there. То есть звук он здесь, но наши уши нужно так вот прямо перед ртом поставить. It's not out there. Они не должны быть где-то в другом месте. Hear, that's all. Chanting, Prabhupada said, chanting means hearing. Prabhupada говорит, что слушание значит, повторение значит слушание. So the mind's wandering this way, that way. Ум может блуждать в разных направлениях. Just bring it back to hear, that's all. И просто приносите его обратно. Just keep hearing, that's all. Чтобы он слушал вибрацию. Chanting means hearing. Слушание значит, so yes, повторение значит слушание. It takes an effort to hear. Да, это необходимо прилагать усилия, чтобы слушать. So that's your effort to kind of do what you can to hear nicely. И это те усилия, которые вы должны прилагать, чтобы хорошо слышать. It's like sometimes, okay. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So when I said that, which part of the mantra did you begin on? Did you pick up on? Did you get? Okay. Did you catch me on the first Hare Krishna, the second Hare Krishna, or the Hare Krishna Krishna, or did you wait till get to the Ramas when the mind just? Okay. Вот я вот сейчас повторил Хари Кришна Махамантру, всю мантру, да? И в какой момент вот вы включились, услышали ее? Когда? В какой момент ваш ум схватился за мантру? В самом первом Хари Кришна или
Hare Hare или Hare Rama, от какого момента? So tune in as quick as you can and stay tuned in. And when you get tuned out, tune back in. И вот когда вы, то есть ум, у него такое свойство есть настраиваться на мантру, и поэтому как можно скорее, как можно быстрее нужно привести его в настройку с мантрой и продолжать держать. Just try to hear, that's all. Просто старайтесь слушать. Don't worry about your mind. Your mind's gonna go different places. Just keep hearing, that's all. Не беспокойтесь о уме, ум может в разные стороны убегать, но просто продолжайте слушать. Neglect the mind and concentrate on hearing. Пренебрегайте умом и концентрируйтесь на слушании. There's nothing important going on when you're chanting the holy names. Нет ничего важного, что могло бы происходить, когда вы повторяете святое имя. Solve your economic problems when you're chanting. Вам не нужно решать свои экономические проблемы, когда вы повторяете святое имя. Мадхава. Try to sit sincere. Как Шри Прабхупада говорил, что мы должны искренне стараться слушать, как вы сами повторяете святое имя. Just hear, that's all. Просто слушайте. But we have to be enthusiastic. Но нам надо быть энтузиастичными. We're just like, Once per shot. Мы можем так повторять и так думать, когда же просад. So you might think I'm hearing, but you're not hearing at all. Можно думать, что мы слышим, на самом деле мы не слышим. That's called no enthusiasm. Это называется, что у нас нет никакого энтузиазма. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. If someone said to you, my dear sir, my dear madam, you have one moment left in your life, what would you do? Go out and paint the house? Вот когда если кто-то сказал бы вам, мой дорогой господин, у тебя осталось одно мгновение в жизни. Что бы ты делал в этот момент? Пошел бы красить свой дом? Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Rama! Hare Rama! Rama Rama! Hare Hare! It's an emergency. Это исключительная ситуация, это срочная вещь. So we should chant like each mantra is our last mantra. Поэтому надо повторять так, что как бы как если бы каждая мантра была нашей последней мантрой. Then your chanting will be concentrated. Тогда вы будете повторять с концентрацией. On behalf of our relatives or somebody else, will it be offense to the holy name if you chant rounds on behalf of somebody else? You can chant your rounds and offer the results to someone. That's nice. Вы можете повторять свои круги и плоды этого отдавать кому-то другому. Это хорошо. Devotees do that. Sometimes we offer the results of our chanting to others. That's. Иногда делают, они отдают плоды своего повторения другим. But better to get your relatives to chant too. Но лучше, чтобы ваши родственники тоже повторяли. Not you do everything and they just sit back. Не так, что вы все за них делаете, они просто сидят и ничего не делают. But sometimes someone is sick or someone is in difficulty, we want to help them and so we can chant our rounds and offer the benefit of that chanting to someone. Krishna, if it's sincere, then Krishna will help. We'll do it. Если кто-то больной или он в какой-то трудной ситуации находится, то мы можем повторять и плоды этого повторения. Давайте этому человеку, если мы искренне при этом, то Кришна может это сделать. Yeah, we can do that. Да, мы можем это сделать. Матаджи.
Yesterday you mentioned in the class that all families of those who were beating Haridasa Thakur, persecuting Haridasa Thakur, they were destroyed. Does it mean that not only the person who is doing making offense, but all his family is being destroyed because of the offense? That happens. In the case of a great soul, yes, that can happen. Да, это может происходить в случае великих душ. It says that that governor, Ramachandra Khan, when he not only offended Srila Haridas by trying to make him fall down through that prostitute, right after that, Lord Nityananda came to his place. Он описывается, что этот Рамачандра Кхан, он не только оскорбил Харидаса Такур, пытаясь подослать ему проститутку, но также оскорбил и Господа Нитинанду, когда он пришел к нему. Lord Nityananda had some followers. У Господа Нитинанда были последователи. И вот последователи они пришли к Рамачандру Кхану и сказали ему, что пришел Господь Нитинанда. So Ramachandra Khan, being very offensive, said, "Oh, he can stay in the cow shed." И вот Рамачандра Кхан был таким оскорбительным, таком оскорбительном настроении, что он сказал, что ну вот Нитянанда может остановиться в коровнике. He didn't even welcome Lord Nityananda, and he just told him, you can stay out with the cows. Он даже не поприветствовал Господа Нитянанда, он сказал ему, что ты можешь жить там в коровнике. Lord Nityananda laughed. И Господь Нитянанда просто рассмеялся. But his laugh was angry. He was an angry laugh. Но это был такой гневный смех. You know, sometimes you laugh and you're angry. Иногда вы смеетесь тогда, когда вы гневаетесь. And then he laughed. И вот так он засмеялся. Right after that, the governor's boss, the head, the big qazi, he came to visit the governor. И через сразу после этого более высокостоящий кайзер-руководитель пришел, чтобы встретиться с Рамачандра Кхан. Он нашел в нем какие-то ошибки в том, как он поступал. И он прямо там вот убил и сварил корову прямо на месте, где этот жил Рамачандра Кхан. He arrested the governor, his whole family, and plundered the whole village in that area. Он арестовал самого Рамачандра Кхану и всю его семью и ограбил всю деревню. So the acharyas say, because of the offense to first to Srila Haridas and then to Lord Nityananda, not only was he punished, his family punished, but the whole village that he was connected with also got a reaction. И описывается, что из-за оскорбления сначала Харидаса Такура, потом Господа Нитинанда, не только Рамачандра Кхан и вся его семья, но вся деревня, она понесла за это наказание. So that happens sometimes. Да, иногда это происходит. I was traveling in South India, and I went to one temple called the Adikeshava Temple. Я путешествовал в Южной Индии и приехал в один из храмов, который называется храм Адикешавы. Lord Chaitanya visited this temple. Господь Чайтанья посетил также этот храм. About 100 years ago, this temple was a very, very wealthy and very popular temple. Даже 100 лет тому назад еще этот храм был очень богатым, популярным. While I was there, some of the people who were there told me one story related to the temple. И вот когда я был там, люди рассказали мне историю, связанную с этим храмом. Some of the priests that were serving the deity in the temple were stealing from the deity. Там был один священник, который служил в храме, и он крал, воровал у божества. This was going on. They were stealing the deity's jewels. They were stealing the donations. Он крал драгоценности божеств, крал пожертвования, которые давали божествам. Not long after that, that whole area where all these pujaris were living came down with a very severe, what they call pestilence. You know, pestilences. И вот когда через какое-то время вот вся эта область, в котором жил этот человек, там начался очень сильный голод. And it wiped out many of the villagers, and that whole area since then has never been the same. И вот с тех времен вот, до сих пор вот, эта область, она уже не стала, там все разрушено, там никто не живет. Sometimes like that, when there's a great offense to the Lord or the offense to a great devotee, not only the person involved, but people in the same who are connected with that person also get a reaction. Да, вот, и когда это касается великих душ, то не только сам человек, его семья, но все люди, которые связаны с ним, косвенным образом даже, они получают реакцию за это.
So yeah, that happens. Да, это происходит такие вещи. What can we say? Anyone who hasn't asked a question? Кто-то еще не задал вопрос есть? Yes. Просто встречаю ситуацию, когда преданные, которые уже очень много лет практикуют, считают 16 кругов и откладывают джапу, не чувствуя вкуса, не читая больше. Вот, может, Махарадж поделится какими-то своими реализациями, советами, даст советы какие-то по тому, как почувствовать вкус, чтобы больше преданным читать. Чтобы... То есть вопрос в том, что они не дочитывают свою заповедь, оставляют на потом? Или чтобы больше читать, чтобы увеличивать вкус. Потому что мы говорим о Харидасе, у которого был очень большой вкус. И как вот Махарадж, много ли он читает, и что он поделится какими-то своими и даст советы преданным, как вот. И если вот пользуясь тем, что вот Мадхава здесь Прабху, может, он тоже что-то скажет по этому поводу. Yeah. Sometimes we just finish our rounds and we don't feel any inspiration to chant extra rounds. So can you please share your realizations, what inspires you to chant more rounds, more Hare Krishna mantra? And maybe Madhu Prabhu can also share how to get taste to chant more, because we are speaking about Kailas Thakur who was chanting many rounds. Did everyone hear the question? Все слышали вопрос, да? Как мы иногда, как старшие преданные, уже долго повторяем мантру, но мы просто свои 16 кругов дочитываем и не хотим больше читать. И вот попросили, чтобы Махарадж и Мадхва Прабху поделились своим опытом, как нам получить вдохновение, чтобы больше кругов читать. Что вдохновило бы вас повторять больше кругов? Просто повторяйте, будьте счастливы. Prabhupada said we should chant 24 hours a day. Как Прабхупада сказал, что мы должны повторять 24 часа в сутки. And he's not saying it as an instruction. He's saying this is what it takes to become Krishna conscious. Он не говорит, что это наставление. Он говорит, что именно вот это необходимо, чтобы стать сознающим Кришной. If you want to be Krishna conscious, you have to remember Krishna 24 hours a day. Если вы сознаете Кришну, вы должны сознавать его, помнить о нем 24 часа в сутки. One moment you forget Krishna. That's worse. That's the worst possible use of that moment. Даже если вы одно мгновение забудете о Кришне, это огромная потеря, которая с вами произойдет в этом мгновении. So always remember Krishna. Поэтому постоянно помните о Кришне. And by chanting more rounds, we're actually saying, Krishna, I like to chant your name. И вот когда вы повторяете больше кругов, то вы на самом деле говорите Кришне, что Кришна, мне нравится повторять твое святое имя. For us who are initiated, we have to chant 16 rounds. Для тех, кто получил инициацию, мы должны повторять 16 кругов. So we do that because it's our responsibility, it's our vow. И мы делаем это потому, что наша ответственность и наша обет. But those who are actually understand the process of devotional service means that I want to chant not only 16 rounds, but I want to chant as much as I can. Но те, кто поняли процесс, они хотят повторять не только 16 кругов, но как можно больше, столько, насколько это возможно. So, I used to say this all the time. I haven't said it in a long time, but I'll say it again. Я много раз уже это говорил. Japa begins on round number 17. Я сказал, что джапа начинается на 17 круге. Because that one is coming from the heart. Потому что это исходит из сердца. Of course, we should make all the rounds like that, but. Конечно, мы должны стараться, чтобы все наши круги были такими, исходили из сердца. So we can do that. We make a vow. Можем сделать это. Можем обет дать. Chant, add a few rounds every day. Повторять несколько дополнительных кругов каждый день. Kadasi, we can chant 32. Как показывается, можем повторять 32 круга. There's one devotee here, he's from America.
Every Monday, he's a temple president in America. He chants 64 rounds every Monday. У нас здесь есть, присутствует один преданный, он сам с Америки, и он президент храма, и он каждый понедельник повторяет 64 круга. And then he reads Bhagavatam also. On that day he doesn't do any duties for temple president. He just simply chants and reads Bhagavatam. Он президент храма, но в этот день он никаких обязанностей по президентскому управлению не делает. Он только повторяет святые имена и читает Шримад Бхагаватам. So we are inspired to do things when we have a taste, but we can develop a taste just by doing things. Мы вдохновляемся делать вещи, какие-то вещи, когда у нас есть к этому вкус, но мы можем просто делать эти вещи, и вкус тоже придет. Hare Krishna, thank you. Any other questions? Let's see. Okay. Does occasional chanting need some security from previous lives, or it's absolutely occasional? What's the first word you said? Does occasional chanting need some security from previous lives? No. Случайное воспевание вообще требует какой-то сукрити из прошлых жизней, или это совершенно случайно? No. Нет необходимости, чтобы мы повторили случайно, чтобы была какая-то сукрити из предыдущей жизни. Just chant. Просто повторяйте. Нам намакари бахуда ничис сарвишактис. There's no rules, no regulations, no requirements, no restrictions, just chant Hare Krishna. Нету правил, ограничений, ничего нету, что могу помешать вам повторять Харе Кришну. Well, and sometimes we see people who are born in very simple conditions, when they come to Krishna consciousness, they become very enthusiastic. So previous birth is not a disqualification or qualification either one. Как мы можем видеть, что люди, которые рождены очень греховных, таких бедных семьях, они приходят к нам, начинают повторять Хари Кришна мантру. Поэтому наше рождение, вот, оно не является квалификацией или дисквалификацией для повторения святого имени. Just chant. Просто повторяйте. When you're sleeping, chant. When you're reading, chant. When you're eating, chant. When you're talking, chant. When you're working, chant. When you're chanting, chant. Повторяйте, когда вы едите, когда вы спите, когда вы ходите, когда вы говорите, когда вы читаете, когда вы разговариваете, когда вы сражаетесь со своей женой, повторяйте. Fighting with your husband, chant. И сражаетесь со своим мужем, тоже повторяйте. When you're trying to teach the children, chant. Когда вы пытаетесь воспитывать своих детей, тоже повторяйте. Повторяйте. Can. Я много говорю, нет, не могу. Okay, so we're reaching the end. I think we should go because the next program is about to start. Srila Prabhupada ki. Srila Haridas Thakur ki. Gaur Premanandi Hari. Thank you very much, Hare Krishna. Jesus was Shukshantramoni Swami Maharaj ki.